Прямо. Все важные фразы должны быть тихими. Все фото с родными всегда не резкие. Самые странные люди всегда великие. А причины для счастья всегда невеские. Самое честное слышишь на кухне ночью. Ведь если я чувствую, не по телефону. А если уж плакать, так выйти по-волчьи, чтоб тоскливым эхом на пол района. Любимые песни все хриплым голосом, все стихи любимые, неизвестные. Все наглые люди всегда ничтожество, а все близкие люди всегда небесные. Все важные встречи всегда случайные. Самые верные подданные – предатели. Цирковые клоуны – все печальные. А упрямые скептики – все мечтатели. Если дом уютный, ах, не замок, точно, а квартирка старенькая в Одессе. Если с кем связаться, навеки, прочно. Пусть сейчас не так все, но ты надейся. Да, сейчас иначе, но верь, мы сбудемся. Если уж менять, так всю жизнь по-новому. То, что самое важное, не забудется. Гениальные мысли всегда бредовые. Кто ненужных вычеркнул, те свободные. Нужно отпускать, с кем вы слишком разные. Ведь если настроение не новогоднее, значит точно не с теми празднуешь.